Всем добрый день! Вы на канале Вязание от Ангелины Азимок. Сегодня у меня вот такая интересная работа. Жилет модный, короткий, теплый, в два цвета. Такой, знаете, более традиционный, я бы сказала, жилет для работы. Под белую рубашечку. Также этот жилет и в школу подойдет классно нашим деткам. Потому что это такая последняя тенденция моды короткий, укороченный жилет. Вот так скажем. Предлагаю посмотреть и связать. Я связала резиночку. Думаю, что это совсем не вопрос, как это вяжется. Набираем воздушные петли по объему бедер. И вяжем рельефный столбик лицевой и изнаночный. Вот. Столько рядов, сколько вам захочется. Теперь я хочу показать применение узорчика, который мы с вами уже разбирали. Привязываем белую ниточку. У меня слонимская пряжа, короткий жилет, опять же, в школу для внучки, узором зигзаг. Я набираю 1, 2, 3, 4 воздушные петли. И в это же место вкалывания вкалываю крючок. То есть у меня получается галочка. Вот она. Галочка. Пропускаю 2 столбика и в следующий вяжу точно так же. То есть у нас настолько простое вязание. Столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. Весь следующий ряд, 1, 2, все следующие петельки вяжем таким образом. Просто галочки. Довязываем ряд до конца. И если получится, что вот, допустим, у меня тут всего 4, не хватает какого-то столбика, вот, ну ничего страшного. Просто по центру между столбиками сделаем галочку. Всегда можно подстроить узор под необходимые петли. В третью воздушную петлю подъема заканчиваем, завершаем вязание. Вот таким образом. Теперь поворачиваем вязание на обратную сторону. Между галочками вяжем столбик без накида, воздушная петля, столбик без накида, воздушная петля. Пропускаем галочку между столбик без накида, воздушная петля, столбик без накида, воздушная петля. И таким образом вяжем в обратную сторону поворотными рядами. Второй ряд довязываем до конца. Ряд совсем не сложный, легко запоминается. И у нас вот столбик без накида был самый первый. В него вкалываем крючок. Так, сейчас я аккуратненько стараюсь вытащить петлю и завязываем синюю, или продолжаем синюю. В 2 цвета я хочу связать. Вот. Разворачиваем вязание на лицевую сторону. То есть мы с вами вязали на изнаночной, теперь будем вязать на лицевой. Развернули. И теперь в саму галочку, вот она у нас, вкалываем крючок. Ниточки уберем, чтобы нам не мешали. Провязываем 1, 2, 3, 4 воздушные петли и столбик с одним накидом. То есть та же самая галочка. Дальше идем. Вот она наша следующая галочка. Столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. Вот и весь узор. Представляете, как просто. 2 ряда белых, 2 ряда синих. И вот такая интересная галочка создает иллюзию узора зигзаг. Вяжем галочки, потом в обратную сторону второй ряд, который мы с вами уже тоже разбирали. Меняя 2 цвета, вяжем до пройм. Сколько-то сантиметров у каждого, это будет своя мерка. От проймы вяжем по отдельности.
Провязали определенное количество рядов. Так как у меня жилет детский и школьный, у меня получилось 23 сантиметра я провязала. Поделила пополам. То есть мы посчитали с вами, здесь легко посчитать галочки. Поставили маркеры. 2, допустим, в центре. 2 галочки я вязать не буду, а вот там, где маркеры, уже буду вязать с одной стороны и с другой. Вот. И наша задача теперь вязать только спинку. Маркер поставили в том месте, где мы начинаем вязать, где у нас был шовчик. Маркер не нужно ставить, мы его уже знаем. Ниточку поменяли. И начинаем вязать таким образом саму галочку. То есть мы ничего не меняем, так и вяжем. 1, 2, 3, 4. В это же место вкалывания столбик с накидом. То есть мы начинаем вязать прям с самой галочки. И продолжаем вязать. Никаких изменений в боковинках у нас не будет. Будем вот так вот галочку и вязать. Туда и обратно. И обратно точно так же и все вяжем, как и вязали. Никаких отличий нет. Просто вяжем по отдельности спинку. Спинка чуть длиннее, чем перед. Вяжем спинку и перед отдельно. На высоту пройма примерно 20 сантиметров. Вяжем спинку, а впереди нужно будет сделать вырез горловины. Там уже будем вязать немножко по-другому. Провязала спинку. Вот такая у меня получилась спиночка. В самом последнем 2 рядах я разделила спинку на 3 части. Отдельно связала белый ряд туда-обратно и синий ряд. И у меня получилась вот такая выемка для горловины. Вот. Если смотреть по сантиметрам, я связала пройму 18 сантиметров. То есть я решила сделать пройму чуть длиннее, чем чуть больше. В прошлый раз чуть маловато мне показалось, хотя это и детская пройма. Идем дальше. На пройме я 1, 2, 3, 4 поставила маркеры, но с белого, с одного и с другого я вязать начинаю. То есть не провязано, у нас остаются 2 галочки с одной стороны и с другой. Также по центру я определила, поставила 1, 2, 3 маркера, которые я вязать не буду, а там, где у меня зеленый, 3 галочки вязать не буду, там, где зеленые маркеры, я начинаю вязать. Как я буду убавлять впереди? Как я буду убавлять впереди вырез горловины? Вот я синий цвет набрала, довязала, и теперь там, где маркер, нам нужно тоже объединить маркер. Вот он. Довязываем галочку не до конца, и там, где маркер, провязываем вот так вот. То есть мы ведем столбик с маркера, чтобы его не оставлять просто так, да, переворачиваем и вяжем точно так же, как бы мы и вязали. То есть мы столбик без накида вяжем, воздушная петля и идем дальше. Дальше белым цветом, когда мы будем довязывать, подойдем к горловине, свяжем туда-обратно, дошли до горловины, и опять мы провязываем галочку полностью, а в эту галочку вяжем только вот такой столбик. И таким образом у нас все время будет идти на уменьшение. Самое главное не сделать уменьшение больше, чем того нужно. Отсчитываем, сколько галочек оставили на спинке. Ровно такое же количество нужно оставить впереди, чтобы потом сшить плечо, и оно было одинаковым. Ну вот, в общем-то, и все. Весь секрет горловины. То есть буквально пару раз я буду уменьшать, потом вязать ровно и сшивать одну половинку и вторую половинку. Что у меня получилось? Я связала обе половинки, изнутри сшила. Очень простым, да, способом приложила с одной стороны полочку, со второй, и просто петля в петлю, столбик в столбик сшила. Резиночка набрала по пройме и связала резинкой, как мы с вами делали набор в самом начале.
точно таким же образом просто-напросто обвязала, и также горловину. Вот, теперь хочу показать, как я вязала горловину и как я вязала пройму. Мы всегда начинаем пройму вот там, где мы с вами не вязали. В этом моменте мы подвязываем ниточку. Если вы хотите, чтобы жилет был более нарядным, значит белого цвета. У меня он такого более строгого варианта. Просто раз, два, три столбики с одним накидом в каждую петельку. Это очень просто, там, где петли есть. Там, где петель нет, мы будем с вами набирать таким образом. Смотрите. Вот саму давайте галочку, столбик с накидом. И вот у нас начались боковые петли проймы. Вот это наша галочка, ну боком. В каждую галочку я предлагаю связать столбик с накидом 1 и столбик с накидом 2. И еще столбик с накидом 1. То есть в каждую галочку я предлагаю связать просто по 2 столбика с одним накидом. Вот таким очень простым способом. По пройме всегда набираем первый ряд столбики, потом эти столбики превращаем либо в основной узор, если это у вас кофточка продолжение, либо как у меня жилет, значит вяжем резинку. Резинку мы с вами вязать умеем, набрали и вяжем таким образом: один рельефный лицевой, один просто столбик с одним накидом. Сейчас в последнее время я так вяжу резинку: рельефный лицевой и с накидом. Вот мой набор. Видно тоже, что я набирала по 2 столбика, в каждую галочку. И потом один столбик продолжила вязать, просто столбик с накидом, а второй сделала рельефный. И в итоге у нас получается замечательная резинка, красивая обвязка. И наш жилет, я бы сказала, такой даже более строгий, офисный, теплый, под белую рубашечку готов. Вот. Огромное спасибо, если вы досмотрели ролик до конца. Это очень важно, чтобы ролик смотрелся до конца. Обязательно напишите комментарий, понравилась вам идея, узор, применение этого узора в жилете. Или куда вы бы еще такой узорчик применили. Мне кажется, идея достаточно неплохая. Подписываемся на Яндекс.Зен, YouTube, Рутюб, Телеграм и вяжем вместе со мной.